Привет, с вами Серж, и сегодня я хотел бы поговорить об игре Gran Turismo 5, эксклюзивной игре для PlayStation 3. Это очень классный симулятор гонок. В ней насчитывается около 1000 авто, из которых детализировано 200 отлично, а остальные 800 конвертировано из четвертой части. Физика в игре выше всяких похвал, динамически изменяется время суток, меняется погода, управление автомобилем реализовано как в реальных прототипах. Также в множество красивейших трасс, имеющихся Сходство в один в один с реальными трассами. В игре очень много соревнований. Даже если у вас нет интернета, то сингловая игра затянет вас на очень продолжительное время. В игре есть два вида управления. То есть вы сами можете управлять авто и красиво проходить повороты. Или можете следить за происходящим управляя виртуальным гонщиком со стороны, задавая ему команды. Например, ускориться, притормозить или держать установленную скорость. Но этот режим очень скучен. Поверьте нас, самому играть намного интереснее графика в игре хорошая. Не сказать, что она классная, просто супер, но все же хорошая. Отражение от машин, блики, тени, специализации незаметно. Слаживание, скажу откровенно, хуже, чем у Forza 4. Я играл и в Forza 4, то там графа что получше. Детализация основных машин классная. Особенно приятно сидеть и заценивать повторы своих гонок со стороны. Как же приятно на это смотреть, очень мне понравились эффекты воды, бризги от шин, капельки на лобовом стекле, очень детализированные. Игра поддерживает новомодные 3D, в игре также выпущено много дополнений, DLC, в основном трасс и машин. Единственный минус этой игры отсутствие повреждений, тут они лишь косметические, типа сделаны для галочки, ну и это хорошо. Ну и в заключение хочу сказать, всем советую, играйте, наслаждайтесь и погружайтесь полностью в этот прекрасный мир гоном Гран Туризмо, которому аналогов пока нет. Ставим лайки, подписываемся и всего хорошего.